Первым посетителем стал Иван Зайцев, житель поселка городского типа Красная Гора. Он обеспокоен состоянием водопроводных сетей. В последнее время в поселке участились случаи прорыва труб. Мужчина говорит, что их прокладывали больше 50 лет назад. И сейчас возникла необходимость в срочной замене. Заместитель полпреда президента Российской Федерации в ЦФО Мурат Зязиков рассказал, что вопрос о замене водопроводных сетей в регионе долгое время не решался. Со смены руководства области начала действовать программа «Чистая вода». Для реконструкции водопроводных систем в Красной Горе уже заложено больше 2 миллионов рублей. Радушно приняли, спасибо большое. И всем, кто присутствовал на приеме, меня лично заверили в том, что Красногорскому району будут выделены денежные средства в определенных, так сказать, суммах, исходя из проектно-сметной документации, которую представит район в 2017 году. И самое главное, что мне также заверили, что наш район включен в программу «Чистая вода» до 2020 года. Жительница дома на улице Фокина, 62, обратилась с просьбой оказать содействие в ремонте балконных плит. Дом был построен в 1937 году и сегодня находится в плачевном состоянии. Мурат Зязиков поручил не только проследить за тем, чтобы балконы были приведены в порядок, но и решить вопрос с капитальным ремонтом дома. Помимо приема граждан, заместитель полпреда проследил за работой приемной президента Российской Федерации в Брянской области. Был подведен итог работы совсем недавно приемной президента в Брянской области. У нас нет поручений, которые не выполнены. Ну и сегодняшнее поручение, даны конкретные сроки исполнения, есть конкретные исполнители. Подготовлено письмо по каждому обращению на имя губернатора. Мы и вот во время сегодняшней встречи еще и дополнительно в устном режиме еще проговорим, чтобы эти все вопросы были решены. Газификация одной из улиц в Новозыбкове, просьба о приобретении лекарств. На прием пришли люди с самыми разными вопросами. Сергей Сапрыкин просил посодействовать в получении квартиры. Молодой человек – сирота. 6 лет назад встал на жилищный учет. Мурат Зязиков заверил, что осенью этого года Сергей отпразднует новоселье. По каждому обращению в ходе приема даны соответствующие поручения. Ход их рассмотрения поставлен на контроль. Евгения Гриненко, Александр Егоров. События Брянск.